Доброе раннее утро. Иду на почту. Ребенка отправила в школу. Сама иду гуляю. Еще нет 8 часов. Хочу быстренько забрать посылочку, потому что в последнее время, как не зайдешь на почту, там огроменные очереди. Плюс то, что новогодние праздники и нескончаемый поток людей. Поэтому решила пойти пораньше. Так вот пасмурно. В Краснодаре тучки. Снега у нас еще не видно. Не знаю, когда будет, но обещают в январе, это уж точно. Надеюсь, там будет очень-очень мало людей. Вроде мне как повезло, людей очень мало. Я, конечно, еще тот снимальщик на фронтальную камеру. Забрала посылочку. Одна почти на килограмм и две маленьких. Маленькие это глазки, а большая посылочка это деревянная фурнитура. Сейчас домой придем, откроем, посмотрим, что там. Так, а я пришла в магазин. Хотела купить ребенку бистро, он закрыт. Открывается с 10 часов. 10 часов. Люди уже в 7 часов встают. Максимум 8-9 открывается магазин, а тут часов 10. Ладно. Идем домой. В общем, побежала домой. Как немножечко свет появится. Хотя солнце вряд ли предвещает, потому что все затянуто. Будем снимать в темных условиях. В общем, как и последние 1,5 месяца. Все, помчалась. Я уже дома. Решила сразу же отснять видео с посылки с Алиэкспресс. А здесь я положу 2 буковых колечка. Это размер 70 миллиметров, который я заказывала до этого, потому что здесь в большой посылке есть колечки, которые я заказала размером меньше, и как раз хочу сравнить вместе с вами. Вот. Давайте, наверное, я начну с маленьких, потому что их будет проще раскрыть. А здесь я заказывала глазки с блесками. Я таких и не забрала, хотя собиралась сходить, так и не забрала. Здесь 9 миллиметров я заказала. Маленькие, такие прикольненькие. С маленькими я еще не работала, не знаю, как будет смотреться, как будет выглядеть. В общем, для меня это новинка. А здесь розовые, фиолетовые. Сейчас я достану. Ой, такие малюсенькие, прям непривычно. Так, вот, это 9 миллиметров. Единственное, смотрится прикольно, яркие, классные. Единственное, на что они такие толстые почему-то. Вот видите, какая толщина у них. Что мне казалось, они более плоскими будут. Ну, надо смотреть, как будет выглядеть на игрушке. В общем, буду пробовать, экспериментировать в каких-нибудь игрушках. 9 даже, может быть, есть уже задумка, куда. Чуть позже вам покажу. Так, а здесь что? Так. Здесь... я столько много заказала таких глазок. Мне казалось, я заказала несколько вариантов. Тут и розовые, фиолетовые, серебряные, голубенькие и зелененькие. Ох, у меня тут тогда целая куча этих глазиков. Классно, классно. Так, это пойдет. Это сейчас я уберу. Так, иногда приятно. Заказываешь, приходит какой-то промежуток времени, ты и забываешь. Вроде, хотя я захожу, периодически смотрю на Алиэкспресс свои посылки, когда они придут, но забываю про количество. Сколько количества я заказала. Так, теперь начнем с большой. Здесь буковые колечки и грызунки деревянные. Здесь 2 посылки соединили в одну. Вот. Так, вот здесь вот буковые колечки. Я надеюсь, они пришли целые. В прошлый раз я заказывала, пришло все аккуратно, но пришло в пункт выдачи Яндекс.Маркет и пришло очень быстро.
А в этот раз этот же продавец отправил мне на почту, и посылка шла дольше, чем предыдущая. Ох, какие красавчики! Я прям балдею от них, прям вообще супер. Теперь у меня 100 штук буковых колечек, и я в диком восторге. Сейчас я быстренько пройдусь, но вроде все целые, никаких трещин нету. Хотя они сами по себе очень плотные и толстенькие, что они, я думаю, вряд ли будут разламываться, когда упадут. Ну да, разница в размерах видна, хотя сейчас я линейку возьму. Так, ну это у меня 70 миллиметров. Это были до этого, а здесь должны быть 65. Вот же стоимость посылки, да, 65, и разница в 5 миллиметров очень, смотрите, колоссальная. Вот эти вот мне очень нравятся тоже. Вот эти вот отлично подойдут на грызунки. А это тоже на грызунки, но немножко другие. Задумка грызунков не моя, я нашла у зарубежного автора. Вроде зарубежного автора, но, по крайней мере, пост был на английском. Вот. Так что буду экспериментировать, пробовать. Новый год, 2023 год будет, надеюсь, положительным, как и в продажах, так и в моих задумках. Вот. Так, колечки сейчас соберу. Так вот. А здесь у меня грызунки. Количество не помню. Что, какие конкретно я заказывала, тоже не помню. Ну, скажу вам, чем-то они обработанные. Потому что вот здесь вот смотришь, такая матовая, а сверху вот такая более глянцевая, как и буковые колечки, в принципе. Это один и тот же продавец. Они специализируются в основном на силиконовых детских игрушках. Ой, на силикон, да, грызунки, бусинки. И мне кажется, что буковые изделия, которые тоже предназначены для детей, для зубов, в общем, для полости рта, они тоже чем-то обрабатывают каким-то гелем. Но это моя задумка, в общем. Потому что я читала много информации по этому поводу. Здесь листочек откололся. Вот. В целом мне нравится. В целом здесь все шлифовано, все хорошо. Вот единственное, что вот здесь вот на листочке обидно, уголочек отвалился. Лошадки все аккуратно шлифованные. Нету никаких зазубринов. Сердечки. Тоже все гладкие. Я их заказала 3 штучки. Хотя они отличаются от цвета. Они такие более светлые. Листочки классные. Лошадок заказала больше всего. Ага, вот треснутая пришла. Одна лошадка бракованная. Так, камера у меня сбилась. Одна лошадка пришла бракованная. Буду использовать для своих целей. Может, где-то для фотографии, чтобы новенькие не таскать. В общем, в целом мне все нравится. Цена была по акции. Это я еще заказывала, когда была черная. Так, у меня немножко опять сбился телефон. В целом мне нравится. Качество нравится, потому что нету зазоров. Вот. Буду в дальнейшем заказывать еще у этого продавца. Если кому также понравился товар, деревянное изделие, я оставлю вам ссылочку внизу под видео. Сейчас я это все уберу и буду показывать вам свои вязаные изделия. У меня тут целая корзинка, что я хочу вам показать и анонсировать. Так, начну, наверное, по порядку, как лежит. У меня вообще много записанных мастер-классов, которых я хочу связать и выпустить, но времени, к сожалению, не всегда получается. Точнее, не всегда получается найти время для своих хотелок.
Также перед этим я снимала вязоблог по мастер-классу мишек Винни-Пуха Паддингтонова. Эта задумка у меня еще родилась весной, но выпустила я его только зимой. И решила, что немножко отодвину заказ, который я вяжу сейчас постепенно. Решила отодвинуть и все же еще закончить один мастер-класс, выпустить в 2022 году. На этих заек у меня вообще планы. Я давно их собиралась вязать, а в 2023 году они у меня пойдут в мои детские боксы. Сейчас я вам покажу и вообще с чего родилась эта задумка. В 2023 году у меня были планы. Вот кто смотрел мои вязовлоги до этого, я показывала вам фурнитуру, которую я собираю, постепенно заказываю, и чтобы она была у меня в целости и в наличии много, чтобы я могла собирать боксы и ничего не ждать. То есть пока придет там одна у меня часть, другая часть, решила все заказать, а потом это все выполнять и выпускать, так сказать. В планах у меня выйти на Marketplace Озон либо Валберес. Но так как Валберес сейчас сделал такую небольшую каку для новых поставщиков, прежде чем открыть магазин, Валберес сделал его платным. То есть сначала нужно внести депозит в размере 30 тысяч рублей, и после этого ты можешь открывать магазин. У меня в планах было открыть это осенью, чтобы перед Новым годом продавать игрушки. Но все не так хорошо, как мы думаем. Вот. Как только я собралась это сделать, я открываю ссылку на сайт, на регистрацию магазина, и там вот такая вот новость. В общем, решила, что отчаиваться не буду. Есть Marketplace Озон. Он пока бесплатный. Я уже открыла магазин. Отгрузка будет пока с дому. Это очень удобно, потому что ты можешь фотографировать, выставлять новые игрушки, новые изделия в магазине на Озоне, и через обычный пункт выдачи Озон можно отправлять. На сайте есть... В общем, когда ты оформляешь посылку, тебе выдают определенные адреса, пункт выдачи, и ты в этот пункт выдачи едешь в определенное время и отдаешь посылку на отправку. Вот. В общем, я давно загорелась этой задумкой и все же решила, что хватит уже оттягивать, что пора начинать что-то свое, что-то новое. По поводу Валберса, конечно, тоже хотелось бы туда попасть, и неизвестно, куда эти 30 тысяч денутся, либо они потом попадут к тебе в личный кабинет, потом за счет этих 30 тысяч ты можешь выплачивать за аренду магазина, например, да, за доставку, либо эти 30 тысяч упадут на компанию Валберес, то есть спасибо, что заплатили, и типа дальше зарабатывайте сами без этих 30 тысяч, развивайтесь точнее. Вот, по этому поводу я еще прям совсем не вникала, сейчас пока изучаю Озон. Вот, что я хочу. Я разработала схемку, точнее, перерабатывала ее уже по несколько раз, и все же у меня что-то получилось, то, что мне нравится. Получился вот такой вот зайчик. И задумка была изначально соединить плюшевую пряжу и полухлопок. Но соединить так, чтобы было и гармонично смотрелось. В первую очередь, конечно же, пришли зайцы, так как любителей больших ушей плюшевых очень много. И решила, что это будет зайчик с такими длинными плюшевыми ушками, а сама текстура туловища будет из полухлопка. Изначально с самого давно я вязала, хотела сделать, что ножки и ручки будут плюшевыми, а из них выходить обычная хлопковая пряжа, это ножка. Смотрела, крутила, но мне не понравилось. В итоге я перевязывала заново. Тоже туловище я перевязывала по несколько раз. Я уже выкидывала это. Ну, летом я еще вязала. Старалась держать это все в секрете. И вот тоже практически то же самое. Мне немножко не получалось вывести спинку, как мне хотелось. В общем, перевязывала несколько раз, и все-таки у меня получилось то, что мне хотелось. Это жабо, он снимается, но это не окончательный результат. Это так,
А вот так вот выглядит зайка. И хвостик у него тоже плюшевый. Вот так вот выглядит спинка ровненькая, попочка. И немножко не добила пузика, оно должно быть немножко так вот выпирать. Вот. Вот такая вот зайка. Сейчас до 20 числа у меня идет предзаказ на этот мастер-класс. Он будет совсем недорогой. Предзаказ стоит 150, а сам мастер-класс будет стоить 200 рублей. Но так как я поздно снимаю это видео на YouTube с анонсом этого мастер-класса, поэтому кто захочет приобрести мастер-класс, ну уже после 20 числа, к примеру, то просто напишите, что вы с YouTube, и этот мастер-класс будет стоить для вас 150 рублей вместо 200. Вот, просто пишите в сообщениях, типа я с YouTube и хочу купить мастер-класс зайка Валери. Почему Валери? Сейчас я вам покажу. Это был черновой вариант, серенькая пряжа, серые ушки. А этот мастер-класс в основном предназначен для зайчиков-девочек. Вот. Сейчас я вам покажу окончательный результат, к какому я пришла. Зайка Валери. Она такая нежная, розовая и с пышной юбочкой. Тоже долго думала, что сделать. Либо жабо, как я вам показывала, либо просто розочку. Она была вот либо голенькую, но все же пришла к задумке, что юбочка будет двойная, пышная и как раз таки для боксиков и для девочек. И очень актуально. Мальчикам тоже можно делать этот мастер-класс, просто вывязывать шортики. Я обязательно, конечно же, свяжу, но в основном это как зайка Валери девчачья. Вот. В мастер-классе я уже начала вязать. Пробую другие оттенки для мастер-класса, но изначально мне хотелось задумка бы светло-розовые полухлопок и ярко-розовые ушки, да, и что-нибудь оттеняющие цвета для юбочки. Это розочку я вязала, но она оказалась слишком большой, перевязывала маленькую. Вот. А сейчас для мастер-класса я вяжу в светлых тонах. Сейчас выглядит зайка вот так вот, просто с ножками, с юбочками уже вязала, и туловище. Очень тоже прикольно смотрится с таким кремовым оттенком. Это Газал джинс 11-20. А ушки будут тоже такого нежного лавандового оттенка, как сама юбочка. Вот. Хотела изначально связать лавандовую зайку, но я поняла, что у меня нету такого фиолетового оттенка, чтобы совсем не темного. То есть у меня есть фиолетовый оттенок, такой баклажановый, темный, но он не сильно бы сюда смотрелся, мне кажется. Было бы слишком темно. Поэтому решила совместить светлую зайку и с лавандовыми, такими фиолетовыми оттенками. Вот. Мастер-класс этот уже скоро выпустится. Так что, кому интересно, обязательно пишите. Ссылочка ВКонтакте. А также можно, если вдруг успеете, приобрести на Бутси. На Бутси будет также и ссылка. Ссылочки все будут внизу под видео. Все, уже заговариваюсь. Вот. В принципе, такой вот у меня небольшой вязовлог. Что я не убрала. Вот как раз таки для этой зайки вот надо попробовать вот эти вот глазки. Здесь у меня размер номер 8, но я думаю, что вот эти глазки, 9 написано, я думаю, подойдут. Надо просто попробовать и сравнить. Вот, размер, ну, чуть-чуть больше, но я думаю, это не будет ее. И за счет того, что глазки немножко утопают в голову, и вот эта толщина глазок не будет сильно видна. И я думаю, что будет смотреться очень классно. Вот. Большие мне не особо нравятся. Я в основном вяжу из полухлопка. Такие блестящие глазки тоже хотелось бы иметь у себя в ассортименте. И как раз таки нашла вот эти вот 9 миллиметров. Прям четко пойдут к моим игрушкам из полухлопка. Вот. Буду продолжать вязать и заканчивать мастер-класс. Так, это я сейчас уберу. Это зайка Валери. Это процесс. А это зайка Джимми. А это будет зайка Джимми. Надо ему связать все-таки шортики и что-нибудь придумать. Тоже, чтобы он был в мастер-классе. Вот. Так, сильно зацикливаться я на своей
постоянной работе, так сказать, я называю. Это где я вяжу вот этих вот маленьких мишек. Я не буду зацикливаться, не буду показывать их в каждом вязовлоге. Я думаю, быстро наскучат, так, если еще не наскучили. Просто буду уже показывать весь готовый результат. На данный момент мне нужно связать 72 штучки, и закончу я их в январе. Вот. Как я свяжу, обязательно покажу целую коллекцию банды. Вот. А это еще одна маленькая деталька, которую мне хотелось привлечь к мастер-классу, но я решила, что ножки будут однотонные. Вот. Слишком много розового упало. Так что, если вам понравился мой вязовлог такой вот с покупки, мой новый мастер-класс Зайка Валерии, ставьте лайки, спрашивайте, задавайте вопросы. Все ссылочки на мои группы в соцсети, их не так много. Я в основном сижу ВКонтакте, снимаю на YouTube. Забываю иногда выкладывать на Яндекс.Дзен, и все. Так что буду рада вашим заявкам, друзья. Ссылочки на группу ВКонтакте будут внизу под видео. В общем, все ссылки, которые у меня есть, будут под видео. И всем пока.